Не побелеет прошлогодний снег, и не взойдет увядшая трава, не возвратить, увы, ушедших всех, и не вернуть напрасные слова, не отыскать остывшей теплоты у тех сердец, что охладели вдруг, лишь у креста и сердце, и мечты вдруг станут ясными, лишь на креста взглянув. А знаете, ведь люди умирают, и даже те, в которых жизни суть, что любят нас, заботясь, охраняют, без мыслей, о которых не уснуть. Пожалуйста, при жизни умоляю, цените эти близкие сердца, ведь жизнь, она короткая такая, у боли от утраты нет конца. Лишь кажется, что будет длиться вечно и звонкий смех, и разговор ночной, но жизнь проходит быстро, скоротечно, и не спешим понять мы этого с тобой. И страшно не уйти из жизни этой, страшнее потерять людей своих, недолюбить, оставить без ответа и не заметить боль сердец живых. Когда уходят с бренной сей земли, болезненно или полны сил родные, о добром говорим, когда уже ушли, а не тогда, когда еще живые. Но почему бы не сказать сейчас все, что пристало другу по заслугам, сказать, что очень дорог он для нас, сказать, что близким братом есть или другом. Скупы мы на слова, на добрые слова, щедры на злые мы и шуточные тоже. Все голова, все только голова, а сердце притаилось где-то настороже. Отдать бы волю им, несказанным словам, чтоб поддержать любовью руки брата, чтоб маме слово доброе сказать, потом, чтоб камнем не легла в душе утрата. Не у могильных плит, а с этой стороны, земной, где вместе мыкаем мы горе. Ведь для того мы были рождены, чтоб утешать друг друга с горем споря. Мы ж вроде любим, как сказать не знаем, и вроде как глаза блестят от слез, не можем друг без друга, понимаем. Но вот любить мы не стремимся, как Христос. Запоминайте каждую улыбку родного сердца, милого лица. Прощайте их падения, ошибки, чтоб не гневить небесного Отца. Он всех прощал, давал надежду, веру, а мы чуть что воротим гордо нос. И все спешим, друзья, дела, работа, но знайте, что потом не хватит слез, чтоб выплакать тяжелую обиду, что затаится на себя самих. Так не теряйте вы родных из виду, как страшно не уметь ценить живых. Смотреть в глаза, петь песни с восклицанием, молиться, плакать, радость разделять, сказать «люблю» тихонько на прощанье, но не уйдя еще разок обнять. Вот так прожить, насколько можно это, лучи любви до капельки раздав, но если нужно только быть согретым, то и людьми назваться нету прав. Не надо завтра ждать нам для того, чтоб были силы что-то изменить. Сегодня и сейчас важнее всего учиться каждый миг душой ценить, учиться находить слова для тех, кто нам дороже собственных обид. Сегодня не заметим детский смех, а завтра детство сына улетит. И нужно научить не завтра ждать, а действовать сегодня и сейчас. И самоедством душу не терзать, а замечать чужую радость в глаз. И чувствовать сегодня боль других,
до завтра их беду не отложив, и замечать сиянье звезд ночных, ценить того, кто с нами терпелив, и Бога не забыть благодарить за каждый нам подаренный рассвет, а завтра, завтра может и не быть, ведь где вчера, его сегодня нет. Слава Богу.